выставкового проекта, который называется 1986. Два погляда. Ваш погляд, Юрий, на сцену. Да. Но ну, в своей выставке мы хотели обратить внимание на то, что не так страшна Чернобыльская авария, как ее последствия. В чем последствия для непосредственных участников и свидетелей этих событий? Вы режиссером видеоинсталляции этого проекта. А в чем его уникальность? Ну, это сборник взаимосвязанных аудиоисторий, которые а, рассказывают ликвидаторы, свидетели. А в... Уникальность, наверное, в том, что мы стараемся уйти от привычных образов героев или жертв и обратить внимание на то, что эти люди они живут рядом с нами они плачут, они смеются, они чего-то добиваются, к чему-то стремятся, чего-то боятся. Но нам до этого нет дела. Мы так. нашли таких людей, и сейчас я пропоную их почути, будь ласка. Ну, это герои наших. Вот, да, это все герои нашей, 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 выставки. Мы нашли этих людей, видите, тогда погляд на много красномовнейший, чем какие-то зайвые слова могут быть. А за помощью вас мы нашли этих людей. А где вы их встретили? Ну, мы из искали. Мы искали с января месяца. И при этом мы постарались отказаться от помощи всяких организаций, связанных с Чернобылем. И искать их ну, просто вот от ликвидатора к ликвидатору. То есть они же общаются друг с другом. Они... А кто эти молодые люди? Мы побачили ликвидаторов, ну, летних поважных людей, а вот ось... Я молодец. понял. Э, молодежь. ну как, выставка состоит из двух частей. Фото, фото-выставка. С одной стороны, это ликвидаторы, с другой стороны, это люди 86-го года рождения. И в этом, в этом главный контраст выставки, mm -hmm. в том, что с одно, э, им всем задается один и тот же вопрос. Что для вас Чернобыль сейчас? Відповідь? Ответы, естественно, абсолютно разные. Абсолютно разные, но если объединить два поколения, у поколения старшего какая ответственность переважна? Uh, яка для мудр? них это потеря. Это либо потеря здоровья, либо потеря Неспух. работы, дома, семьи, э, Життя. Чего угодно. Ну, может быть, у многих, да. Ну, мы с ними не общались. Для молодых это больше история? Для молодых это факт. Просто факт биографии, даже не биографии, а истории. Он ни о чем не говорит. Ну, по большому счету. Он не вызывает никаких эмоций. Наша выставка, она для того и сделана, чтобы вызвать какие-то эмоции. Чтобы связать вот эти вот портреты, да, вот эти вот фигурки ликвидаторов, чтобы их связать с какими-то человеческими переживаниями, чтобы они стали более понятными. А, ця трагедия на Чернобыльской атомной электростанции 25 лет тому а, и з огляду на эту подію, которая сталася в першій годині ночі 23 хвилини, а, нагато ще прискіпливіша з нашого боку, тому що фокусіма, тому що японці. А, как як ви вважаєте, чи Вдалось на современный мир, попередить эту трагедию в Чернобыле при нами. Не знаю. Людский фактор? Ну, мне кажется, там не только человеческий фактор там. Вернее, он был не только. Это человеческий фактор, не только персонала атомной станции, но еще намного раньше это человеческий фактор на этапе строительства ее. Возможно, уже там были допущены ну, какие-то... Бачишь, вещи. с другой и Чернобыль стал заполитизованным, ну, и спекуляции были и так далее. А вот таких побажаний в цей день глядачам с а, родинку оптимизма, возможно? Mm. Ну, не... так плохо. Не, погано не обещаю оптимизма. Uh, мне очень бы хотелось, чтобы мы перестали ассоциировать Чернобыль с фотографиями и кадрами мертвой Припятью потому что все-таки главное, что после него осталось, это не пустой город, это не природа, а это человеческие жизни. И им очень нужно наше внимание, им очень нужна поддержка наша. Они, многие умирают от рака, умирают в одиночестве, умирают в нищете. А, они живут на пенсию в полторы тысячи гривен. Они вынуждены судиться за ну, то, что мы должны им отдавать с улыбкой. Да? Вот. Юрий Рычинский, смотрите, а, а, на жизнь из учимого, а, возможно, твоего так Что можно сказать? Один назад проекту а, 1980 чистят два погляда. Где можно побачить еще выставку? Галерея Лавра, Киев. Лаври. Сегодня закрытие. Дай Бог тобі, здоров'я. і є над чим замислитися, коли побачите цю виставку. Наша Леся Бакалець не лише відвидала саме цю виставку, а 1986 два погляда і поспілкувалася з її героями. Ліквідатори через 25 років пам'ятають все до найменших дрібниць. І чи знають і пам'ятають, Кому зараз 25? Ось про це давайте подивимося. Фотошколи Віктора Марушенка. 25 ліквідаторів та 25 однолітків Чорнобильської катастрофи. Одні 26 квітня запам'ятають назавжди, Для інших це лише історична дата. Два погляди на одну подію. Телефонний дзвонок, коман... система аварійного повіщення Мене розбудив. Мене визвали на роботу через два години після зриву. Прийшли, забрали по повісті збори. Вийшов на збори. 8 -го года, уже на 4 Я родился спустя две недели, но моя мама, будучи беременной, была в это время в Киеве. Мама поехала в Черкас, потому что это было самое дальнее место, куда она могла выехать, чтобы подальше быть в Чернобыле. родители, да, они были в Киеве, они учились, работали, они никуда не выезжали. Там мы сели в машину, я как бы Задал такой ри риторический вопрос, интересно, что же там такое случилось. Вот. На что водитель сказал, четвертый блок взорвался. Вот. И я вопросов больше не стал задавать, подумал, мужик, наверное, просто не знает, что такое четвертый блок. Вот. И вообще не знает слова блок. Вот. Потому что, ну, вроде как несет такую вещь. И поэтому мы ехали дальше молча. Но когда мы увидели, мы попали как раз в полуразрушенные коридоры, там сверху вода течет, горячая там где-то какие-то развалов, там пар ухает. У нас были с тобой только шахтерские фонарики. После работы в больницу под окнами, под окнами уже родственники. Они принесли там термосы, с кофе, с чаем, с роды. Узнав, что водка, спирт, там, любой алкоголь способствует ну, снижению вот этой вот беды, они туда еще положили спиртное. И народ уже разлил, веселый. Ну вот, настроение поднялось, нам похорошо говорили, а что вы нас тут держите? На блоке там авария, на блоке там столько работы, а вы тут у нас в больнице. Отпускайте нас. На следующий день около 12 часов нас посадили в автобусы. Борис, аэропорт, Москва. И Я думаю, уже не вернулся после того, как меня вызвали на работу. Первую ночь, когда нас часа 4 привезли, померла, разместили в автобараках, и вот в первую ночь, я помню, плохо спал, и сквозь сон все время слышал, как работают главные предохранительные клапана на этой станции. Я удивлялся, как далеко, а слышно. Утром, когда я проснулся, проснулся все остальные, все население вот нашей комнаты ворчало, ругалось одного нашего коллегу. Ночью хоропел, дышал, спать. А вот меня сквозь сон это трансформировалось. очень сильно. Это то, что мне пересказывали. Поэтому каких-то таких вот глубоких чувств оно не вызывает. Все на самом деле, так сказать, для себя, экзамен для себя. экзамен назрелись. Мой дедушка ликвидатор. Эти все 25 лет он лечится. Это раздел жизни на две части, наверное. Вот для меня вот это. То есть там одна жизнь, здесь другая жизнь. Я чувствую, что я как бы мало и знаю и думаю этом так много. Для меня это катастрофа, конечно. Плюс у меня были в детстве проблемы со здоровьем постоянно. Мне выдали справку, до сих пор хранил. Санитарную обработку прошел, может находиться в коллективе. Публицист, драматург, а, участница любовь, сирота, пыше про місто Приплеть. Ты прав, музей должен быть, возможно, в странной ипостаси этой. Он сможет нам помочь предотвратить такую же неизбежность для планеты.